цветали яблони. В легкой музыке со времен Блантера и Дунаевского еврейское участие даже усилилось. Не просто эстрада. Блестящие мелодисты нового поколения сочиняют и в поощряемом патриотическом жанре. Хотят ли русские войны? Музыка Эдуарда Колмановского. Чего начинается Родина? Музыка Вениамина Баснера, стихи Михаила Матусовского, поет Марк Бернес. С хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. А может, а... Песен о России, у чьих авторов и исполнителей некоренные фамилии, множество. И ходил анекдот про объявление ведущего на концерте. На самом деле, вполне достоверное. У нас никому не отнять. Музыка Яна Френкеля, стихи Инны Гоф. «Русское поле» поет Иосиф Кобзон. Песня была знаменитая, не только Кобзон ее пел, но уже из-за фамилии авторов объявлять стали «Музыка Френкеля, стихи Гоф, поле». Хотя, конечно, это «Русское поле».